Отдай курицу. Отдай курицу. Арчер. Арчер. Но все-таки я понял, что только шерстяной мой настоящий друг. Потому что шерстяной в 2 часа ночи не скажет тебе: Игорь, что ты жрешь? Он просто будет жрать вместе с тобой. Boy think that I need him. I go cold like changing seasons. Ну все. Это мое мясо. Вот так мы деремся за еду. Не подавись, глянь, сожрала уже сколько. У Курского вокзала стою я молодой. Подайте Христа ради, червонец золотой. Hello? Hello? Hello?